Били копыта, пели будто, гриб, граб, гроб, груб. Ветром опита, льдом обута, улица скользила. Лошадь на круп грохнулась, и сразу, зазевака-зевака, штаны, пришедшие кузнецким клешить, сгрудились. Смех зазвенел и зазвякал. «Лошадь упала! Упала лошадь!» — смеялся кузнецкий. Лишь один я голос свой не вмешивал воему. Подошел и вижу — глаза лошадиные. Улица опрокинулась, течет по-своему. Подошел и вижу — за каплище и каплище по морде катится, прячется в шерсти. И какая-то общая звериная тоска — плеча вылилась из меня и расплылась в шелесте. «Лошадь, не надо! Лошадь, слушайте! Чего вы думаете, что вы их плоша? Деточка, все мы немножко лошади, каждый из нас по-своему лошадь. Может быть, старая и не нуждалась в няньке? Может быть, и мысль ей моя, казалось, пошла? Только лошадь рванулась, встала на ноги, ржанула и пошла».